Сотни обманутых людей и миллионные долги. Одна из крупнейших охранных организаций республики не платит работникам больше года. Экс-охранники утверждают, что их начальство использует серые схемы, а руководство предприятия, в свою очередь, обвиняет третьих лиц. В непростой ситуации попытался разобраться наш корреспондент Радмир Азнабаев. Для них это, может, это маленькие деньги, а мы за это деньги живем. Дети воспитываем, семья держим, налоги платим. Всех этих людей объединяет одно – отсутствие средств к существованию. Но так было не всегда. Несколько месяцев назад они все трудились на охранную организацию с гордым названием «Гвардия». Правда, неофициально. Где-то в июле месяце начались задержки оплаты зарплаты. На вопрос, почему вы не платите, вот завтра будет, через неделю будет, где-то к сентябрю вообще перестали платить. Главной офис организации находится в Уфе, но филиалы по всей республике. В Дюртюлинском районе обманутых охранников набралось почти 40 человек. Люди работали бесплатно по полгода. Они перестали платить зарплату, и я переостановил работу. Предупреждал его, что не будем работать, будем обращаться в прокуратуру, Следственный комитет. У него одно слово, одно обещание. Все, до сих пор ждем, пока нету. Похожая история произошла и в Уфе летом прошлого года. Обманутые работники вышли с плакатами, требовали выплат, но акция успехом не увенчалась. И если какое-то время здесь кипела жизнь, то сейчас офис, где располагалась гвардия, пустует. Когда-то, а если быть точнее, то несколько месяцев назад, это помещение арендовала та самая охранная организация «Гвардия». Но, как мы можем заметить, ни вывесок, ни каких-либо опознавательных знаков здесь нет. Актуальный адрес, и где они сейчас находятся, потерпевшие тоже не знают. Во время подготовки сюжета к эфиру нам удалось связаться с одним из руководителей фирмы. Сейчас он находится в другом регионе, но, по его словам, организация продолжает работу в штатном режиме. Что имеется за должность, мужчина не отрицает, но прямой вины ЧОПа в ситуации не видит. Якобы это заказчики не платят гвардии, коих аж более 50. Это связано в связи с тем, что очень много неплательщиков. У нас сейчас готовятся иски в арбитраже, да, с задержкой, к сожалению. Думаю, в течение 2-3 месяцев полностью, которые задолженности есть, все закроются. Между тем, Следственный комитет сейчас проводит доследственную проверку. В настоящее время опрашиваются работники и руководство организации. Устанавливается, в каких фактических отношениях находились работники и работодатель. По результатам проверки будет принято процессуальное решение. Правоохранительные органы изучают документацию и результаты проверки трудовой инспекции. Обманутые дюртюлинцы собираются пойти по стопам своих коллег из Уфы и уже готовят коллективное обращение в гражданский суд. Радмир Азнабаев, Тимур Каюмов, Артур Елаев и Владимир Шевчук. Новости. Уфа. Дюртюлинский район.